Ситуация такая. Мы никак не можем запомнить, как складывать палатку. Все как-то само собой получается. И этот случай не исключение. Я знал, что мы будем долго складывать эту палатку. Но как-то получилось почти моментально. И это видео не удалось бы, если бы чехол от палатки не оставили в самой палатке. Но умный лис захотел обмануть систему закона подлости и достать чехол от палатки уже из сложенной палатки. Но что-то пошло не так. Что-то пошло не так.